Мотоциклетчике, если помните такой автомобиль моего друга, ныне покойного, к сожалению. Вот на днях как раз была годовщина его смерти. Ездил я на другой конец города, отдавал в ремонт вон ту штуковину, которая стоит сзади на сиденье. Это преобразователь напряжения для моей системы солнечных батарей, которая у меня в доме. Была гроза, и в общем он сгорел. Пришлось его ремонтировать. Отдал 7000 рублей. Ездил на другой конец города, в Свиблово. Сейчас везу его домой. А по пути заедем в паркинг с вами, и надо будет завести один автомобиль. А заводить мы будем вот этот автомобиль. Я в одном из видео говорил, что этот автомобиль можно приобрести. И вот им заинтересовались два моих подписчика. Просят более подробные фотографии. Сейчас я хочу его выкатить, помыть, отфотографировать. Ну и заодно мы его заведем, послушаем, как он работает. Я, если вы помните, рассказывал, что у него стучит распредвал. Вот заодно послушаем и, может, даже прокатимся чуть-чуть на нем. Он давно тут стоит, поэтому колесики уже подспустили. Сейчас первым делом накачаем ему колеса и будем выкатывать. Кстати, если вы заметили, я поменял стекло кузнечику, поставил ему заводской триплекс с родным уплотнителем, с кантом. Если помните, там уже был поздний уплотнитель без канта. В общем, все отлично, ничего не течет. Даже вон уже птицу успели пометить. Я его слегка помыл. Сейчас давайте попробуем его заведем. Так заводился он, в принципе, без проблем. Я думаю, и в этот раз будет так же. Так, подлил я бензина, потому что бензина в нем не было. Сейчас, надеюсь, закачает, если он не пересох, бензонасос. Так, ну что, пробуем. Ну вот вы слышите, явный стук распредвала. Сейчас чуть погреется, посмотрим, как будет работать прогретый. Так мотор не дымит, вот на подсосе даже никакого дыма, все чисто. Ну вот мотор прогрелся, работает очень хорошо, пока не надавить на газ. Слышите, какой звук? Ладно, сейчас поедем, прокатимся, съездим на улицу, заодно я его пофоткаю и вам еще на улице его покажу. А у нас залипло сцепление. Понятно, сейчас будем срывать. Так, нажимаем сцепление, включаем передачу. О, и что, сорвалось уже? Так быстро. Здорово. Втулки стартера, похоже, изношены. Так, как всегда, рулить и снимать неудобно. Так, сейчас пробуем тормоза сначала, потому что у нас тут спуски крутые. Тормоза есть.
Сначала я расскажу небольшую историю про этот автомобиль. Напомню, что это Москвич 412 ИЭ декабря 1975 года. Так называемая переходка к Москвичу 2140. Выпускали их всего 1 месяц, в декабре 1975 года. Автомобиль я этот купил в городе Борисоглебске, в Воронежской области. Там же поставил его на себя на учет и своим ходом доехал до Москвы. Этот стук распредвала был ясен с самого начала, но потихонечку, не торопясь, я доехал без проблем. Ну и уже подъезжая к Москве, у меня начало буксовать сцепление. То есть на 3-й передаче он уже буксует, и, в общем, ехать на нем невозможно. Поэтому вот эти 2 проблемы в нем надо решить. В остальном все едет, все отлично, ничего не грохочет, не бьет. Единственное, он перекрашен. Это его не родная краска. Он в салоне и под капотом в родном цвете Пицунда. А это его уже перекрасили еще в советское время. Значит, у него мятые пороги. Есть небольшие вмятины. Судя по тому, что здесь нет 2 пистонов под молдинг, крылья передние тоже мененные. Не тоже мененные, а просто мененные. Вот. Плюс это крыло еще немного ударили. Вот здесь есть вмятина, вот оно тут немного помято. Со вторым крылом его тоже меняли, но на нем повреждений нет, оно ровненько. В общем, тут тоже на пороге есть вмятина. Вот такая, тоже надо вытянуть. А так он вообще не гнилой. У него вот есть вот такая небольшая точечка. То есть это даже не ржавчина, это просто скол краски, который он замазал пластилином. То есть тут даже гнили нет. Я думал, что тут уже что-то пошло. Нет, на самом деле просто скол. Вот, в общем, абсолютно не гнилой автомобиль. Ровная крыша у него. В общем, в целом исходник очень неплохой. Сейчас откроем капот, еще под капотом глянем. Вот его родной цвет. Не знаю, на камере видно это отличие. Тут, конечно, пыльно-грязно. Но вот под капотом он не крашеный. Стоит он уже достаточно долго. В общем, и понял, что заниматься я им не буду. Поэтому, может быть, кто-то его купит, кому он будет интересен. Мотор родной у него. Что касается салона, тут нескольких деталей не хватает, но они лежат вот там сзади. Мне просто они нужны были для другой машины. Я их снял, но все будет поставлено на место. Здесь еще стоит руль от 2140 вместо 412. И, собственно, сама колонка переделана под переключение, как на люксе. Ну, скорее всего, это переключатель от копейки, но с ним на самом деле очень удобно ездить. Тут омыватель и стеклоочистители под рукой. Собственно, вон родного переключателя нету. На одометре 18 тысяч, ну, судя по всему, это 118. Вот, салон весь целый, живой, такого оранжевого цвета. Сиденья не рваные, они хоть под чехлами, но они редко когда рвутся, ну, практически не рвутся. В общем, сиденье я поднимал, там все отлично. Потолок, все, в общем, замечательно. Пол замазан весь битумной мастикой, тоже не гнилой. Там под водительским то же самое. Гробик тоже есть, он отдельно лежит. В общем, вот такой автомобиль. Мне кажется, достаточно подробно я о нем рассказал. Сейчас я его еще отсниму, пошлю фотографии заинтересовавшимся людям. Посмотрим, что они скажут. Приезжал смотреть этот автомобиль один из моих подписчиков. Он ему в целом понравился. Он готов его купить. Даже оставил мне уже залог. Но единственная его была просьба
чтобы я его поставил на ход. То есть надо поменять будет сцепление, решить вопрос с распредвалом. Видимо, я поменяю голову в сборе. Вот. И эти работы я решил производить дома. Сцепление надо будет на эстакаду ехать. Вот. Сначала мы займемся распредвалом. И потом, если с мотором все в порядке, уже я поеду менять сцепление на эстакаду. В общем, все это проще делать дома. Поэтому сейчас я его спускаю вниз, цепляю на жесткую сцепку и везу его домой. Я добрался до дома. Сегодня прошел первый дождь за неделю или за две даже. И такой туман красивый вокруг. Мои девчонки уехали на Алтай, а у меня тут будни москвичиста. Ой, сегодня хоть вздохнуть можно, полегче дышать. А то была жара по 33 градуса. Все, сейчас отцепляюсь и завтра начнем заниматься этим москвичом. С чего я хочу начать работы по этому автомобилю? Для начала, думаю, тут все помыть. Тут все такое грязное, чтобы приятнее было заниматься. Сейчас мы включим керхер и помоем ему мотор. Я уже много раз рассказывал, как я отмываю моторы, какую химию использую. Химия называется Винет. Сейчас покажу, как выглядит банка, а то до сих пор многие спрашивают, как это выглядит, как это называется, где купить. Сейчас я вам расскажу. Я тут все залил винетом, пока все отмокает. Вот видите, какая грязь. Сейчас увидите, как будет чисто после того, как я это все помою. Ну, я, правда, это уже показывал, но еще раз покажем. Вот так выглядит канистра. Это 10-литровая канистра. Продаются они на авторынках. Я вот, например, в Южном порту на авторынке покупаю. Разводится она где-то 1 к 8. Ну, это вот то, что рекомендуется. Я разбавляю 1 к 3. Очень хороший концентрат. Все им мою. Даже плиту на кухне отмываем, очень хорошо весь жир разъедает и всю грязь. Вот, так что стоит она, кстати, где-то около 1500 рублей за 10 литров. В принципе, достаточно бюджетно получается. Все, мы ждем, пока отмокнет, и будем смывать. Ну вот, все помыл. Все теперь чистое. Можно снимать голову. Так будет приятнее работать. И руки будут чище. Для начала сольем тосол.
чтобы он нам не мешал. Из основного крана я тосол слил, а второй кран, который сливает тосол из водяной рубашки, он что-то закис. Мы его открутим, когда снимем выпускной коллектор. Так, а сейчас снимаем клапанную крышку и начинаем откручивать голову. Для начала открутим трубку опережения зажигания. Надо же, она здесь родная сохранилась. Обычно она ломается. Так. Так, и теперь снимаем клапанную крышку. Тут 7 гаечек. Под 10-й ключик, шестерки. Опа. Тут, конечно, присутствует кокс, но так вот выглядит все достаточно неплохо. Распредвал не выглядит изношенным. Ну, правда, мы не видим шейки, видим только кулачки, по которым коромысло ходит. Ну, по крайней мере, меня сейчас ничего не смущает. Ну, короче, откручиваем дальше. Перед тем, как снимать голову, надо поставить распредвал на первый цилиндр. Ну, в общем, на верхнюю мертвую точку первого цилиндра. Сейчас прокрутим. Тут есть риска вот эта. И она должна совпасть с верхним выступом. Так, по шкиву не видно. Видно вам? Нет? Стоит у меня верхняя мертвая точка. Здесь тоже совпадает риска. И клапаны первого цилиндра свободны. Теперь снимем прокладочку. Она нам не нужна. Такая уже с трещинками. Вроде еще живая, но думаю, ее надо будет заменить. Так. И откручиваем переднюю крышку. Вот эти все болтики. Угу. Так, теперь отжимаем вот эти стопорные шайбы, такие в виде пластин. Вот, и откручиваем 4 вот этих болтика, которые держат на шестеренку. Так. Не хочет. Хочет. Так, здесь мы все освободили. Теперь снимаем все шланги, которые нам будут мешать, и откручиваем выпускной коллектор. Карбюратор я тоже решил снять. Мешается он мне. И особенно мешается тяга. Без этого я ее снять не могу. Ну и голова будет полегче. Выпускной коллектор почти открутил. Последняя гайка осталась. Так. Отлично. Так, теперь надо попробовать с краном разобраться. Так, вроде получилось краник сдвинуть. Отлично, пусть стекает. Так, пока у нас там стекает, сейчас откручу датчик температуры. И с этой стороны у нас останется только отсоединить массу.
Там гаечка на 14. Тосол у нас весь стек. И перед тем, как откручивать саму голову, я всегда снимаю вот эту заднюю крышечку. Не знаю, видно вам? Вот она, вот здесь вот крепится. Потому что вот эти головки болтов, которыми она крепится, если сейчас с ней снимать голову, с этой крышечкой, то будут вот такие повреждения, как видите вот здесь. Вот это как раз от этого болта. Когда пытаются вытащить голову, то она еле пролезает, и в общем все тут царапается и мнется. Поэтому эту крышечку я всегда снимаю, и вам рекомендую так всегда делать. Для этого хорошо подходит вот такой ключик с трещоткой. Очень удобно им снимать. Так, не туда. Заднюю крышку я снял. Все это быстро делается, где-то минут 10 заняло. И вот теперь видите, какое там расстояние. Очень легко. Сейчас у нас выйдет голова. Теперь осталось нам открутить 10 гаек на 19 и будем поднимать голову. Смотреть, что у нас внутри. Опа! Так, все гайки ослабил. Теперь я их руками просто откручиваю. Так, ну что, попробуем поднять голову. Отлично, отлично. Вот, и видите, у нас ничего там не касается. А с крышкой у нас бы этого не получилось. Давай, родимая. Так, вторая попытка. У меня тут, оказывается, прокладка приклеилась к голове и потянула за собой шестеренку распредвала. Поэтому я шестеренку снял, и все у нас получилось. Ура! Фу! Так. Надеюсь, я ничего там не забыл отсоединить. Вроде нет. Опа! Ну что, друзья мои, у меня плохая новость. Оказалось, что это не распредвал стучит, а коленвал. Вот каким образом я это проверил. Вот второй цилиндр. Толкаем поршень вниз. То есть я его подал вверх, вот так вот. То есть чуть-чуть вверх. Опустил. И слушайте внимательно. Слышали? Сейчас еще раз. То есть явно с вкладышем проблемы. Так что, скорее всего, это стучал распредвал. И придется менять мотор. Но я это оговаривал с покупателем, что распредвал это еще не точно. Может быть и коленвал. В общем, так оно и случилось. Все, пойду звонить ему, оговаривать новые условия. Я созвонился с Сергеем, рассказал ему про проблему с мотором. Предложил ему два варианта, точнее даже три. Первый вариант сделать этот мотор, перебрать. Второй вариант поставить хороший мотор с маленьким пробегом. И третий вариант, может быть, он, если ему эти два варианта не подойдут, может быть, предложить ему другой москвич. Например, вот эту Пицунду, которой надо тоже позаниматься. В общем, Сергей сейчас не в Москве. Он будет где-то через неделю. В общем, я его пригласил в гости. Он приедет, сам все посмотрит и примет для себя решение сам, что ему больше всего подходит. Вот, а пока мы ждем Сергея, хочу позаниматься Пицундой. Как вы помните, там у меня сальник течет в заднем мосту. И в коробке тоже сальники подтекают. В общем, сегодня хочу поменять сальники на этом автомобиле. Вот, а сейчас еще приедет Никита, если помните. Мальчик такой молодой на 403-м москвиче, который
у меня его купил 2 года назад. У него там проблема с карданом. Сейчас он приедет, посмотрим, что у него с карданом. И заодно он мне поможет открутить фланец заднего моста, заднего редуктора. Потому что в одиночку это сделать сложно. Кто-то должен держать тормоз. А так как я сейчас один, он мне как раз в этом вопросе поможет. Не зря тебя назвали москвичом.